попередить самогубство. В Украинах Европы суицид уваходит в первую десятку причин смертности. В Беларуси эта проблема так само вельми актуальна. Как научиться ценить жизнь все, берегши себе и своих близких? Об этом разважают медики и психологи на адукационном семинаре, который проходит на базе Брестской городской центральной больницы для вот данных Всесветной организации оховы здоровья, на планете каждые 40 секунд отбывается самогубство. Что год коли миллиона человек звозят с рахунки с житем. На областном адукационном семинаре для урачов разных специальностей обмерковали махчимости и методы продухиления суицидов. В этом полугодии динамика отрицательная. За 6 месяцев 2014 года Самоубийство зарегистрировано меньше, чем в аналогичном периоде прошлого года, но, как я уже говорил, проблема остается актуальной. Поэтому мы проводим обучение врачей. Наибольший эффект, наибольшая отдача в деле предупреждения самоубийств будет при организации работы со стороны всех заинтересованных ведомств. Это и ограничение продажи алкоголя, это и трудоустройство работников, это и социальная составляющая обслуживания это и медицинская помощь. Что год на не по доброй воле расстаются с житем у среднем трехсот 300 человек. Частей за все это мужчины процессдольного взросла, которые злоуживают алкоголем. В области только за 6 месяцев бягучего года зарегистровано 147 суицидов. Варто памятать, что самогубство – заява не только медицинская, но и социальная. Думка про суицид у голове человека формируется достатково долгий час. Тому те, кто находится побач по поводинах человека, могут распознать его намер пости життя и убирать от не кроку. Если видеть, что человек начинает замолкать, закрываться в себе или не рассказывать о каких-то событиях в жизни, самое, может быть, главное, не строить перспективы на будущее, это уже повод, скажем так, более пристально присмотреться к этому человеку, может быть, даже завести его за руку, потому что сам он не придет к специалисту. Так само медики попередживают. коли у минулым человек уже здесь снял суицидальные спробы, то вероятность рецидиву значно узрастает. По статистике, на каждый выпадок самого приходится 10 с развитаться с житем. Это та группа риска, которая должна выявляться, должна обращаться к психиатрам, психотерапевтам, психологам за помощью, потому что это группа риска. Первый раз его удалось спасти, суицид не получился, но статистика говорит о том, что в течение полугода как минимум 25% из них повторяют попытку, но уже она заканчивается летально. Каб заховать свое психичное здоровье, требует уметь идти на контакт со специалистами, брахчи себя и своих близких. Сегодня большая смет установ в области мая психиатров. У Бресте на Партизанском проспекте работает центр помежных станов. Круглосуточно денежать и телефоны доверу. Попередить самогубство и научить человека оценить жизнь – это махчима. У черговый раз свержают медики. Катерина Страха, Александр Севицкий, областные новины, Брест.